Ассаламу алейкум, дорогие подписчики, из моей секты принцесса. Это 94-й сура, это 6-й аят, это в Коране это сообщит о том, что за каждой тяжести есть облегчение. Если за каждой тяжести есть облегчение, зачем нам это как переживать и расстраивать, что это не получается? Как же в русский есть пословица, Москва же не сразу строилась, правильно? А Коран нам сообщит, что за каждой тяжести есть облегчение. Это одно. А второе еще это терпение еще. Если за каждой тяжести есть облегчение, нам придется терпеть. Немножко. Вот я мечтала, как это учить, это Коран, арабский язык. А сколько я ждала? Я ждала 5, не 5 лет. Если 5 лет в Москве, это общее. Сейчас скажу, не 5 лет я ждала, я окончила школу 89-й год, а уехала учиться, ну, где-то, скажу, 89-й год, почти 10 лет, да. 89-й год я окончила школу, среднюю школу, а 95-й год. Ну, 8 лет, да. 8 лет я видите, почти 10 лет я перед Аллахом, надеялась, ждала, что я учусь арабский язык, понимаю Коран. Мне было очень тяжело, очень трудно, что как я читаю суру и не понимаю. Когда я читала суру, не понимала, я порой раз в намазе думала, о чем угодно. А когда я понимаю суру, читаю, зайду в намаз, я иду по смыслу этой суры, ни о чем, ни о ком я не буду думать. Вот в чем суть в чем, что когда человек понимает эту суру, читает смысл и идет по смыслу, да, и не входит в его мысли куда-то это за намазы. И, как говорят, шайтан тоже не может действовать эти человека. Бывает, что я путала это ракат, а я вот не путаю никакие ракаты, потому что я понимаю смысл этой суры. Я вот это 53 лет мне, я никакие это суры, это намаз не путаю. Мои знакомые есть, они молодые, они говорят, мы раката путаем. На 22-й ракат, не знаю, 3-й ракат надо читать или 4-й ракат надо читать. Когда человек это не понимает, это одна причина, то есть фактор риск, что путать будут между это раката или сура еще. Даже они путают, что у этого человека есть это вуду или нету. Начали намаз, потом говорят, у меня нету вуду, а мама нету. Это влияет на человека, когда не понимает Коран или как слабая эта вера. Это молодые, они мне вопрос задают, это религиозно. Как мне быть? Я говорю, как? Ну, это надо поменять поминание Аллаха, это вспоминание Аллаха надо ходить жить. Пост держать понедельник, четверг. Они меня спрашивают, у вас нету рассеянности? Я говорю, рассеянность у меня есть, но я не говорю, что вообще нету. Я вот это вчера что-то положила, потом я пошла в кухню, и я говорю, я это не забрала. У меня есть рассеянность, по возрасту у меня норма. А то, что забывать или как ракат, у меня, не дай Аллах, потому что еще со мной такое не случилось, что путать ракат или суру, это путать или без вуду, без омовения пойти намаз читать. Со мной еще такое не случилось, потому что это суть в том, что я понимаю, это сура. Это когда начинаю намаз, и смысл это сура, я иду и продолжаю намаз, и заканчиваю свой намаз. Это счастье, это большое счастье, что понимаю это Коран, что я читаю. Да? Я Коран, когда читаю, тоже наслаждаюсь, что читаю, понимаю. Это одно наслаждение, когда читает человек, что-то понимает. Правильно? Тем более Коран это слова Аллаха, и как это наша конституция, я читаю и наслаждаюсь. Одно и наслаждение это чтение Корана и жить, это счастливый, быть счастливым. И чувствовать себя как невиновный, нигде, перед никакой человека. Да, вот так. Кстати, хотела сказать, что это лайк, подписаться не забудь, пожалуйста.